В любых обстоятельствах контролируйте свои эмоции и старайтесь душевное равновесие. Заебись! Ебать! Долбоёб. Блять! Ебаный урод, блять! Ебать-то урод! Нихуя себе! Мудак, блядь. И милосердный. Операция будет так называться? Спросил сенсей. А, ля, мы тут что-то ровненько. Ого! Тихо, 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 тихо. А что такое? Что такое? Да ничего, надо помочь. Радио первое в Казани. Охуели, блядь, задят. Да рухайся, блядь, лушпень, сука. Я тебя, блядь, сейчас пал, блядь. Что пиздец? Тихо, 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 зараз я розпалю. Ну звідси, блядь, де виведи його вон. Та то ти щас. От дивися, бляха, класно. Да, та бач. Кіно, блядь. Цирк. Іди поможи його, забери з дороги, блядь.